Новосибирская область присоединилась к всероссийской акции, приуроченной к 75-летию победы в Великой Отечественной войне. На матчах континентальной хоккейной лиги в Новосибирске прозвучали песни военных лет, а символические вбрасывания перед играми провели ветераны войны. Переполненная Новосибирская арена стоя приветствовала героев. Акция «Песни памяти» на стадионах пройдет не только на хоккейных площадках, но и на футбольных полях среди команд российской премьер-лиги. Кроме того, в апреле планируется участие во всероссийском проекте футбольного клуба «Новосибирск», который выступает в ПФЛ.